I don't wanna leave, I don't wanna leave you. Meet somebody who set me free. Ребята, всем доброе утро. Ой, Максик сейчас будет кушать. Я ему сейчас дала желейную еду. Периодически мы ему даем, а в основном даем сухой корм Royal Canin для британцев. И индор чередуем. Ну, иногда даем желейную. Для него это такая вкусняшка. Сегодня он кушает желешку с уточкой. Так, Ликин завтрак, хлебушек с маслом и вареное яйцо, чай с имбирем. Лика сейчас собирается в школу, красится. А я здесь пеку вот такие вот круассаны с инжиром. Доброе утро. Все, Лик? Два уже время поджимает. Мы с Ликой, кстати, так и не купили тушь, да? И, скорее всего, сегодня зайдем в Летуаль и возьмем тушь. А что нам еще надо, Лик? Вроде больше ничего. Ну, надо подумать, да. А, я себе хочу подводку для глаз. У меня такая, у меня есть черная подводка для глаз. Я хочу коричневую и в виде карандаша, в общем. У меня с кисточкой, я хочу в виде карандаша. Так удобнее. И коричневую. Круассаны готовы с инжиром. Сейчас чуть остынут, и мы тоже будем делать кофе, будем завтракать. Миланка еще отдыхает. Милана, что это такое? Где ты взяла эти глаза? У тебя шкафчики. В шкафчике? У тебя. Так, ты что это у меня там в шкафчике ищешь, а? Хочу макеточек сделать. Макетюрчик ты хочешь сделать? Сейчас я освобожусь, я делаю борщ. И на святочки смешно. Так, макетюрчик мы потом сделаем. Я сейчас борщик сделаю, ладно? И пойдем делать тебе макетюрчик. Все. Крутая, ну крутая. Куда вы разбегаетесь? Приехали сейчас на сервис. Ну, в общем, завтра вот этим будем заниматься. Делаем ТО машины. Вика с Миланкой сейчас дома. А мы сидим, ждем. Уже, наверное, минут 40 это точно сидим, ждем. Что-то я так подзамерзла, даже не разделась. Вот. Алика там делает уроки. Миланка что сегодня раскашлялась немного. Ну, посмотрим. Я там даю всякие сиропчики, молоко с медом. Начала давать ей. Она, я сказала, что сироп дала от кашля, хоть она не сильно, но какой-то кашель у нее такой сомнительный. В общем, не знаю, на всякий случай я решила уже сразу давать ей всякие такие народные средства от кашля. У Лики школу не закрывают на карантин. У меня в комментариях многие писали, что у многих уже во многих городах многие школы позакрывали, там, допустим, там с 1 числа закрывают, нет у Лики ничего такого подобного не слышно. Единственное, сегодня у них, Лика рассказывала, там, в соседней школе эвакуация была. Ой, я думала, это уже наша машина готова. Нет, наша машина еще не готова. Отсюда видно. Ее помыли, и там что-то делают. В общем, сидим, ждем. У нас уже на улице очень темно. Кстати, сегодня у нас плюсовая температура, +1. И все тает, слякоть везде. Сижу, смотрю. Телевизор хороший, здесь телевизор. Такой большой, хороший. Орел и Решка. Смотри, по пятницам. В комментариях, кто любит эту передачу, я обожаю. И это тоже Орел и Решка. Я уже хочу домой. Уже попили здесь и кофе. Здесь кофе можно попить. Небольшое кафе такое, здесь перекусили. Но как-то так очень долго все это длится. Я уже устала, сжимаюсь. Как будет, то посижу, то похожу. Наверное, смотри, уже опустили машину. Наверное, уже все. Ну, да, может быть, все, может быть, еще дальше решили. Я уже говорю, устала. Что долго все это. Так, сейчас позвоню Лике, наверное, спрошу, как Миланка. Кашляет, не кашляет. Мы сегодня даже думали бабушку позвать, чтобы банки поставить. Но бабушка говорит, что еще день-два, да. Ну, выждать, да, она еще понаблюдаем. не настолько бухикает, чтобы банки ставить. Маленький ребенок все-таки там Ну один да. и кушает. Да. Вот.
Сейчас люди начнут писать банки, это, блин, дедовский способ. Ну, не знаю, кто-то против банок припашет, кто-то наоборот за. Я, если честно, наблюдаю только вот улучшение. Но главное, чтобы не было температуры, когда ставишь банки, это самое главное. И главное знать, как их правильно поставить. Я сама не решаюсь на это. Да, мы бабушку зовем. Ну, если что, зовем сюда бабушку на эту процедуру. Но температура, главное, чтобы температуры не было, это точно. И после банок нельзя выходить. Там, несколько дней, там дня 3-4 вообще на улице нельзя, а то и неделю. До мороза, Да, вот. Поэтому, ну, пока мы все не ставили, оно так не прям постоянно кашляет, но периодически вот покашливает. Ну, посмотрим завтра, послезавтра, как там на таком лечении, как бы народными средствами, скажем так, может быть, будет улучшение и банки не будем ставить. Едем мы наконец-таки домой, темно. Девчонки позвонила Лике, они там поют. Лика уже сделала уроки, даже успела сделать уроки, несмотря на то, что она говорила, им очень много задали. Так что вот Сейчас уже стемнело, да? Да уже стемнело давным-давно. Ну, прям там. Давным-давно. В общем, едем домой. Мы уже пришли домой. Миланка сейчас идет отдыхать. Что вы тут делали? Девчонки, короче, здесь устроили вообще такой бардак. Игрушки у них. Игрушки у них. Парфюм делали. Вы еще и парфюм делали? Да. Что там у тебя с уроком? Что у меня тут такой горячий? Твой телефон? Мальчика зараз. А что там у вас по урокам, мадам? О чем мадаму по урокам? У мадаму по урокам все Везде? идеально. Все сделала? Да. Ясно. Что там завтра у вас сколько уроков? Завтра ко второму? Завтра ко второму 7 уроков. Надо ли переходить на домашнее обучение? Кстати, ребята, кто занимается на домашнем обучении, пишите. Я вот Лике говорю, что было бы неплохо перейти, потому что очень трудная программа, и Лика вот бывает до вечера занимается. Ну, многие сейчас напишут, что я каждый день, но меня это не устраивает, Лику тоже, что бывают вот такие вот загруженные дни с утра до вечера, но они совершенно не нужны, такие перезагрузки. Я не знаю, в наше время мы в обед всегда были дома. От школы зависит. Приду в другую школу, будет нормально. всё. Ну, не знаю. Вот у Домашнее нас, обучение я не хочу. неважно, какой это был класс, мы, и вот я помню 10-11 класс, мы в обед всегда были дома, у меня к вечеру все было сделано, там какие-то уроки, домашние задания. Я уже в часов 7 была свободна, и все, и спокойно ложилась отдыхать рано, не так, как вы, приходите в 5, бывает в 6, там, в 4, и потом вы еще до часу ночи, бывает до 2, делаете домашнее Ну, задание. В 5 мы приходим только по понедельникам. А получается, в 7 я прихожу по вторникам, потому что у меня после школы сразу бассейн. И Вот. куча уроков. Ну, а потом Куча домашнего получается задания. нормальные дни. Ну да, действительно, не знаю. Постоянно Лика перезагружена. В общем, ребята, пишите, у кого. Я как-то помню, задавала такой вопрос. Нет, мы не задавали такой вопрос. Это... Задавали мы вопросы, все начали писать, то, что такая же нагрузка, так у меня что Нет, художка, мы музыка, задавали прогрессия. мы не задавали такой вопрос, но это, помню, было в сентябре месяце, что на домашнем обучении, и типа как это круто, как это хорошо, да. В общем, кто на домашнем обучении, пишите, стоит ли с этим заморачиваться и вообще как это и что Я это. пока этого не хочу. Лика Ты не не хочет. будешь заморачиваться. Лика пока не хочет, да, но Но в то же мама хочет. но в то же время хочет меньше заниматься. Я говорю, поэтому Меньше я прихожу нагрузок. в школу. Ну, нам всегда кажется, что где-то лучше. Ты ж не знаешь, как там, Ну, та правильно? школа будет попроще. Ну, В принципе, посмотрим. должна быть. На самом деле, как оно будет, это только потом ты узнаешь, когда перейдешь в эту школу. В общем, так. Ладно, ребята, пошла я монтировать видео. Лика уже пора отдыхать, да? Ты уроки все сделала? Да. На этом наш влог заканчивается. Всем огромное спасибо, кто был с нами. Всем спокойной ночи. Всем пока-пока. Пока-пока. Я сейчас себе сделаю кофе. Бабушка нам сегодня сделала такие вкусные пирожочки с капустой. Все мы обожаем эти пирожки. Миланка единственная как-то не очень их кушает. Вообще не любит Миланка выпечку. Очень странно. Ни торты, ни пирожные, ни пирожки. Вот как-то не кушает. Хотя вот у нас в семье все любят всякую разную выпечку. Ну, может быть, чуть потом подрастет и поменяется вкус, и посмотрим. Лика, кстати, тоже раньше не любила торт, не любила выпечку, а вот сейчас она все это обожает.
И стараемся меньше это покупать. Раньше даже торты покупали чаще. Сейчас стараемся намного реже покупать сладости. Это не пирожочки бабушкины. Сейчас я сделаю себе кофе и... Где пирожочки? Вот он пирожочек. Не, бабушка на самом деле очень много сделала нам пирожков. Я шучу. Да бери, кушай. Много сделала пирожков. Сейчас сделаю кофе, буду монтировать видео, буду кушать. Всем приятного аппетита, ребята, кто кушает вместе с нами. Всем пока-пока.